Прям как будто весна вообще, да? По ощущениям. По температуре весна. Что на Пускемаке так же было? Ну, конечно. Да и снега немного. Какое сегодня число? 24. О, сегодня же еще и католическая ночью Рождество. Да ну нафиг. 25. Мы еще и Рождество в лесу справлять будем. А мы все справляем. Мы чё, католики? На сегодня, да. Сегодня так получается. До завтрашнего дня. Там потом православный, потом китайский Новый год. До февраля, короче, мы здесь, в лесу. Пока вы конкретно не встретите Новый год, как тема. Календарям, возможно. Докуда наш план дойти? Будем До смотреть, изнеможения у босса план. будем смотреть на время. Пока вы не начнете плакать, проситься обратно. Давайте идти туда. Мы сегодня медленно собирались. Очень. Можно начинать уже ставить. Да? Давайте пока светло идти туда, а когда Во. стемнеет, идти обратно. Я фонарики не взял. Фонарики нельзя? Да. Блядь, да что это такое? Да ты видела, какая луна? Ты видела, какая широченная дорога? А что переживаете? Темно будет? Это почти полнолуние. Я вчера в окошко смотрю. Можно на ощупь. Ну что, господа, Чай пить. любители пожрать. Кофе-брейк. Блин, я вот термокружки не понимаю. Я наоборот жду, пока он быстрее остынет, чтобы его выпить. А у меня прям стеклянная кола. Он просто кипяток пьет. Там, например, пока кушаешь, не дай бог, ему чай заранее нальешь там. Не, ну есть, Все, он за 5 секунд уже там остыл. есть любители, которые кипяточек любят. Кипяток. Есть кто пьет кипяток, есть кто воду льет холодную в чай, да? Солью холодную. Да вот тут находится что-то такое. Ой, как хорошо. Вот давно надо было выпить чай. Надо было сразу, как приехали, поделить, Подберите чай, сразу попить. Уже веселее. Сейчас еще веселее будет. Да. Ну чё, кто там первый? Я сейчас чай попью. Да, тогда у тебя Ну контейнер давайте, был. Лёва, бери свой. Ведра такие, кружки такие. Кружки, Так, сейчас, да, прям Настя. такое Нет, я не становится. Джоник, Вон, за руками. Настя едет домой. Ну давайте. Лена. Ну, а что Настя не хочет? Озерчай. Вот кружка с нами. Ну, приятная штука. Сладкая? Прикольно вообще тема. Снимаем. Ты пойдем, чтобы побольше пройти. Вот видите, после еды что творится? Вообще пиздец. Животворящая еда. Это не еда. Это клюмбергер. На базары потянуло, короче. Вот, Костя, видишь, у тебя такая же история. Давайте в чай будем. А, нет, это сальце. Я хлеб забрала. Так, это что, у тебя едет кирпич? У меня все едет, вся наша пища. Так, давай мне этот. Даже которую внизу будете есть. Давай мне этот. А вот этот сладенький мне давай. Не, давай. Тем более я уже рекламу отснял. Сегодня будет таинство крещения у вас, я так понимаю. Мы сегодня из бани будем прыгать в речку. Все готовы? Ура! Доставка сосисок. Я не думал, что такой эпичный будет подъезд. Давай вот сам положим. Да, его можно повешать. А где столик будет? Таня почистила, там. Нет, надо, чтобы это, от костра, так, чтобы. Вот здесь, наверное. Расположились. На самом ветреном месте Да. выбирали специально. Выбирали самое.
самое ветреное, самое сугробистое. Самое суровое. Ты планировал вот сюда одну или продеть? Протяни еще. А как вот постула, у меня короткая, вот пальцы. Ну да, конечно, она по сравнению с вашими, она короткая. Длиннее надо, что ли? Я не думал, что у вас так все. Рука-то черненькая будет. Да воткнем ее сейчас в снег и все. Почему она такая, дрова такие черные? Так, А Где, нет, это гнилые все. Еще приятнее. На, Костя, воткни там куда-нибудь и пусть она Сгнившие пожарится. дровины уже все. У нас есть пакет мусорный? Ну давай сюда, у меня. Как бы, если Ну, у вот меня так там и воткнуть, еда, то и оно мусор, в принципе, совсем пожарится. потом подсортируем. Бау, Костя, а где коньяк-то мой? Моё. На, туда, жарь. Воткни ее Она туда. падает на вот это все. Давайте выпьем. Давайте. Сейчас налить У человек. меня даже еще не достали, не то что выпьем. Во, Это твои проблемы. она там пусть Таким потихоньку. образом она блин. будет холодная. Да, я сейчас ее пожарю. Я обратно на каремате стопудово полечу. Главное вовремя выпрыгнуть. Где сучок, где. Сейчас вот второй раз. Третий раз еще круче. Но ты не пойдешь третий раз. Рюкзак тормозит. Да тут, блин. Ну вот Костян вроде разогнался. У меня, наверное, полная куртка снега сейчас там. Да, сзади наберется. Он не тормозит, он стабилизирует его. Курсовую устойчивость. Нормально. Так, Жека он ломит. Тоже видно съехать. А хочет. Жека на чем скатился? А он- На поджопнике. На поджопнике? Так, сейчас будет смертельный нам номер. Сейчас мне будет весь снег в лицо. Две сестры! Собаки ты в деле, Лена! Если что, тормози. Бодро. Уа, да там они снега нахапали уже. Ты на этой, да, Жека? Ну, Я, пожалуй, не полюблю провод. Я уже замерз. Я, может быть, просто в снег, блядь, замерз. Это мы. Стас, ты знаешь, где отсюда в ручей бежать? Да, все знают. Ладно, все, тогда вот. Так, здесь где разуваемся? Вот. А, вон там видно. Вот здесь, да, можно разуться? Здесь выход-то есть? Есть, есть. Или его за... Нет, вот все, выход тут. что, снимаете? Снимаем. Господи, что здесь делаешь для съемок-то, а? Снимаете? Бог ты мой. О! Костян! О, да нет! Блядь, бодряк! Я но только ногами сюда касаюсь, мне уже холодно. Все, харе. Стас, пойдешь снимать? Давай. Ой, надо было ведро приготовить. Да? Конечно. Блин, ладно, я хотя бы так буду умываться. Блин, не надо, Стас. Давай, лей сверху. Давай. Хватит, Лёва, ты замерз. Блядь, это круто.
Блять, а прорубь это еще круче. Дай-ка, дай, Стасян. Дай. Не, все. Уёбываем, это не то. Это не тот вход, блядь. Мягче и терпимее. Кажется, Да, что это кстати. терпимо вообще. Так, не, блин, Снег он твою почему-то сидушку. холоднее. Снег холоднее. Держи, Стас. Так, давай. Бодро, давай я тебя полью. Давай еще разок. О, пизда. Ебучие рога, а? Никак иначе, блядь. Сука, мощно. А то я уже замёрз. Костя еще не этого не делал. О! Давай, ко мне, о! Гуся вода, спуститесь. Стасян! Да ты куда со своими штуками? А! Кого обольет? Так, давай, кто меня обольет? Стасян. Так, там полведра, Идет наверное, есть. съемка? Давай, сначала спереди, потом сзади. А, все, харе. Все, я чувствую, мне хватит. Проходите, Проходим. Не, а кстати, это обольешься, и уже не холодно. Жарко. Нормально, ты не туда походишь. Я тоже все время почему-то туда хочу зайти. Так, ну что, Татьяна, хозяйка домика. Милости прошу. В эти дни. Вот такая у нас парадная с большим столом. Здесь можно сидеть. Собственно, что мы и делали. Кушали, пили, играли в настольные игры в бункер. Вот, солнышко сейчас появилось. Вот такой вид, просто классный на горы. Так, и здесь у нас, ну, понятно, что есть печка. Печка жаркая. Печка жаркая, но и на улице тепло было. Вот. Здесь у нас спальня. Такая спальня. Небольшая, чтобы было дома тепло. Но градусник показал 20 сегодня. Утром. Мы ночью печку не топили. Вчера днем хозяин протопил печку, и все, мы ничем больше не занимались. В плане всяких топок. Все. Нам оставили и дрова, и уголь, но нам было достаточно. Вот также газ есть. Можно чаечек кипятить. Умывальник. При желании туалет. Да. Ну, там могут поставить биотуалет. Комнатка есть для биотуалета. Комнатка для уединения. Комнатка для уединения. С инструкцией. Примеримся к комнатке. Кстати, да, как Инструкция. пользоваться биотуалетом. Угу. Но мы пользовались уличным туалетом. В принципе, для нас это нормально было. Вот. Ангарчик есть. Лёва, который шапку Пилим. потерял. Потерял. Да нет же, конечно. Это только если там перекрестить. Вот так вот домик выглядит.
Вон туалет уличный. Все простенько, но нам этого достаточно, чтобы отдохнуть. Мы вчера сходили в поход. Вон туда. Сходили в баню, вон туда. Классно напарились. Классно поныряли и в снег, и водой ледяной обливались. В общем, было круто. Сейчас у нас сборы. Потихоньку начинаем собираться. Вот так. Такой здесь потрясный вид. Я бы еще хотела сюда вернуться. Тань, ну что, твоя мечта сбылась? Да, у меня Ночь в гештальт Ридере. закрыт. Да. Я первый раз ночевала в Ридере, еще и в лесу. Практически в лесу. Следующий этап будет в палатке в лесу. Да, нет, до этого я не знаю, сколько Надо же прогрессировать. Развиваться. Да, Как же у нас это? Он Лёва баню не любил вчера. Да, полюбил. Полюбил всей Там душой. же вытягивали Трансформация. мы Да, вчера. я теперь ради бани сюда только приеду. И купание, только зимой. Ну, конечно, не. Ну, летом там такая же вода. Ага. Только снега нет. Зимой все-таки, блин, это острее все это ощущается. Летом слишком теплая. Да, летом все равно. Вода лето в есть ручье. лето, блин. Вообще ни о чем. До свидания. Мы выезжаем. Так, сейчас. Пока лестница, пока елка. Пока баня, Пока баня. пока и Минус один. Пока снизу. Слушайте, так время-то без 15-12. Вот мы прособирались. Даже не погуляли, просто собирались, да? Как и тут на планировали. базе пошарились маленько. Ну да. Экскурсия по базе. Тут это его конструкция. Пока УАЗик. Какая конструкция? Пока мангал. Вот конструкция. Пока конструкция. Пока перевернутое дерево. Пока не перевернутое дерево. Ну, облачно, все равно сегодня облачно. Да. Ну, погода. Ну, тепло, -1, это вообще. Да, домик Даже будет при там пасмурной погоде с крыши все равно капал снег. Ну, крыша всегда нагревается. Крыша. Она же выше солнца. Да, блядь, на 1,5 метра. Пошли мудрые, как бы, вещи, Комментарии. мудрые Ну, комментарии. есть вариант, что ты вчера еще в бане сжег свою шапку. Да, кстати. Или утопил. Тебе показалось, И что он она, сжигает что всё. она недостаточно тебя греет, блядь. Нормально. Кипят. Нормально так и Там надо. фу, шипение такое. Кто Уже- сидел ближе к каменке? А, Я- В углу жарче, оказывается. в углу же самый жар. Да? Да. Где дальше, там и жар. Я возле каменки сидела. Ну, я и в углу потом попробовала посидеть. Как бы мне не было какой-то такой принципиальной разницы. Жарко было во всех углах, скажем так. Ну да, мощно.